Бисмиллахир-рахманир-рахим. Именем Аллаха, милостивого, милующего. Валь-мурсалати урфа. Клянусь посылаемыми с добром, Фаль-асифати асфа. несущимися быстро, Ван-наширати нашра. распространяющими бурно, Фаль-фарикати фарка. различающими твердо Фаль-мулкияти зикра. и передающими напоминание Узран ау нузра. для оправдания или предостережения. Иннама ту'адуна лаваки'. Обещанное вам непременно сбудется. فإذا النجوم طمست. Когда погаснут звезды, وإذا السماء فرجت. когда расколется небо, وإذا الجبال نسفت. когда развеются горы, وإذا الرسل أقتت. когда посланникам будет уготовлен срок. لأي يوم أجلت. До какого дня отсрочено? ليوم الفصل. До дня развлечения. وما أدراك ما يوم الفصل. Откуда ты мог знать, что такое день развлечения? ويل يومئذ للمكذبين. Горе в тот день, считающим истину ложью. ألم نهلك الأولين. Разве мы не погубили первых неверующих? ثم نتبعهم الآخرين. Следом за ними мы направляем следующих. كذلك نفعل بالمجرمين. Так мы поступаем с грешниками. ويل يومئذ للمكذبين. Горе в тот день, считающим истину ложью. ألم نخلقكم من ماء مهين. Разве мы не сотворили вас из презренной жидкости فجعلناه في قرار مكين. и не поместили ее в надежном месте إلى قدر معلوم. до известного срока? فقدرنا فنعم القادرون. Мы предопределили меру, и как прекрасно мы предопределяем. ويل يومئذ للمكذبين. Горе в тот день, считающим истину ложью. ألم نجعل الأرض كفاتا. Разве мы не сделали землю вместилищем أحياء وأمواتا. для живых и мертвых? وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا. Разве мы не воздвигли на ней незыблемые, высокие горы и не напоили вас пресной водой? ويل يومئذ للمكذبين. Горе в тот день, считающим истину ложью. انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون. Ступайте к тому, что вы считали ложью. انطلقوا إلى ظل ذي 3 شعب. Ступайте к тени с 3 разветвлениями. لا ظليل ولا يغني من اللهب. Не прохладна она, и от пламени не избавляет. إنها ترمي بشرر كالقصر. Она метает искры, подобные замку. كأنه جمالة
صفر который выглядит словно черные верблюды. ويل يومئذ للمكذبين Горе в тот день считающим истину ложью. هذا يوم لا ينطقون В тот день они будут безмолвствовать, ولا يؤذن لهم فيعتذرون и им не будет дозволено оправдываться. ويل يومئذ للمكذبين Горе в тот день считающим истину ложью. هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين Вот день развлечения. Мы собрали вас и предыдущие поколения. فإن كان لكم كيد فكيدون Если у вас есть какая-нибудь хитрость, ухитритесь против меня. ويل يومئذ للمكذبين Горе в тот день считающим истину ложью. إن المتقين في ظلال وعيون Поистине, богобоязненные пребудут среди сеней и источников, وفواكه مما يشتهون и плодов, какие только пожелают. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون Ешьте и пейте во здравие за то, что вы совершали. إنا كذلك نجزي المحسنين Так мы вознаграждаем делающих добро. ويل يومئذ للمكذبين Горе в тот день считающим истину ложью. كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون Вкушайте и наслаждайтесь недолго, ведь вы являетесь грешниками. ويل يومئذ للمكذبين Горе в тот день считающим истину ложью. وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون Когда им говорят «поклонитесь», они не кланяются. ويل يومئذ للمكذبين Горе в тот день считающим истину ложью. فبأي حديث بعده يؤمنون В какой же рассказ после этого они уверуют?